Что ты здесь делаешь? Ну, дверь просто приоткрыта, и еще даже не утро. Это какое-то особенное зеркало? Магическое? Прошу, не трогай. Оно только для самых одаренных учеников. А я разве не самая одаренная? Я не это имела в виду. Можно мне поднять солнце? Можно? Можно? Ты еще не готова, Сансет. Вот поэтому у Кловера Мудрого и получались такие идеальные защитные заклинания. И сегодня мы поработаем над похожим. Так что доставайте свои записи и выберите напарника. Тебе надо попробовать завести друзей. Но зачем? Затем, что друзья приносят радость. Но я счастлива, когда занимаюсь магией. Но зачем ты ей занимаешься? Чтобы делать что-то хорошее? Но для кого? Тебе нужно завести друзей, Сансет. Верно. Как же мне завести друзей? Но... Поговори с ними, попробуй пошутить, повеселись, например, займитесь чем-нибудь, просто подружись с ними. Дружба не так проста, Сансет. Но зачем? Вы снова хотите увидеть мой провал? Не думаю, что у кого-то могут возникнуть трудности с дружбой. Ну а в чем тогда моя ошибка? Все же верно. Я пыталась подружиться, но все тщетно. Ты говорила, что легко понимаешь основы магии. Но простая дружба для тебя сложна? Уверена, ты во всем разберешься. Это приказ? Да. И пока ты будешь разбираться, тебе нельзя посещать библиотеку. Давай подружимся, Монденсер. Не вижу причин не дружить со мной. Тем более я фаворитка принцессы. И у меня есть такие знания, которых у тебя никогда не будет. Нет? Почему? У тебя ведь тоже нет друзей. Продолжив свои исследования, я выяснил, что это не просто зеркало. Это, по сути, дверь в новый, совершенно иной мир. Так же похоже, что зеркало... Что? Ты здесь делаешь? Принцесса Селестия! Я ясно дала понять, что тебе сюда вход воспрещен, а ты ослушалась меня. Я говорила, что не могу завести друзей. Ты даже не пыталась. Не пыталась? Я перепробовала все, что вы мне сказали. Уверена? Вы лицемерка. У вас у самой нет друзей. Thank you.
Что я наделала? Что на меня нашло. Мне стоило лучше понять тебя. Я думала, что помогаю, но это не так. Я ничего не знаю о дружбе. Может, у тебя будет секунда? Thank you.